Привет, друзья! Всем привет! С вами Макс, и это YouTube канал «Русский с Максом». Канал для тех, кто изучает русский язык. Сегодня у меня для вас есть 11 идиом. 11 идиом популярных, распространенных, используемых, часто используемых идиом. Да? Идиом или фразеологизмов. Идиома, фразеологизм. Это практически одно и то же. Да? И вот 11 фразеологизмов мы сегодня разберем их. То есть внимательно на них посмотрим, немножко посмотрим на этимологию, попробуем перевести на английский некоторые идиомы и, конечно, будут примеры использования этих идиом. Давайте начинать. Первая идиома: вилами по воде писано. Вилами по воде писано. Иногда вилами на воде писано. Оба варианта используются. Это означает что-то, что неизвестно. Что-то сомнительное, что-то неизвестное, что-то непонятное. Мы так говорим, когда сомневаемся. Сомневаемся, будет так или будет по-другому. То есть мы не знаем точный результат. То есть будущее писано вилами по воде. Представьте, вилами писать по воде. То есть невозможно прогнозировать. Да? Например, смогу ли я сдать экзамен после ночной вечеринки? Это еще вилами по воде писано. Смогу ли я сдать экзамен после ночной вечеринки? Это еще вилами по воде писано. То есть это еще неизвестно. Неизвестно, смогу я или нет. Дадут ли тебе эту работу? Это еще вилами по воде писано. А ты уже взял в кредит автомобиль. Ты еще не знаешь, дадут ли тебе работу, а ты уже взял кредит. Дадут ли тебе эту работу? Это еще вилами по воде писано. А ты уже взял в кредит автомобиль. У этой идиомы есть сестра или брат, то есть синонимичная идиома, синонимичный фразеологизм. Бабка надвое сказала. Бабка надвое сказала. Какая бабка? Чего? Бабка — это бабушка. Да? Бабушка надвое сказала. Это часть пословицы. Полная пословица «бабушка гадала, да надвое сказала». То ли дождь, то ли снег, то ли будет, то ли нет. Вот, это полная пословица. Но мы используем только часть ее. Бабушка, обычно бабка, бабка надвое сказала. Бабка надвое сказала. То есть бабка спрогнозировала две опции. Может быть да, может быть нет. Помните старый анекдот? Какова вероятность, что ты встретишь на улице динозавра? 50 на 50. 50% что увижу, 50% что нет. Или да, или нет. Так вот, бабка надвое сказала. То есть, опять же, неизвестно, не точно, мы не знаем. Да, 50 на 50. Может быть да, может быть нет. Это выражение очень ироничное. То есть мы говорим эту фразу с иронией. Давайте, Макс, ирония.
Бабка ж надвое сказала. Ну, это же неизвестно. Ну, это еще бабка надвое сказала. С иронией. Например, Саша умный, но невнимательный. Будет ли он хорошим атомным энергетиком? Это еще бабка надвое сказала. Саша умный, но невнимательный. Будет ли он хорошим атомным энергетиком? Это еще бабка надвое сказала. Да, больше иронии. Это еще бабка надвое сказала. Да, похоже на иронию? Да, нет. Я старался. Второй пример. Останется ли цена на акции стабильной? Это еще бабка надвое сказала. Останется ли цена на акции стабильной? Это еще бабка надвое сказала. Это неизвестно. Вторая идиома – это когда рак на горе свистнет. Только так я умею свистеть. Когда рак на горе свистнет. Это тоже ирония. Это тоже ирония, такое ироничное выражение. Оно означает никогда. Никогда. Потому что рак на горе никогда не свистнет. Да? Это как когда дельфин пукнет в небесах. Да, ну, очевидно, никогда. Но про пукающего дельфина мы не говорим. Но мы говорим про рака. Когда рак на горе свистнет. Например, когда ты перестанешь есть так много сладкого. Когда рак на горе свистнет. Когда ты перестанешь есть так много сладкого. Когда рак на горе свистнет. То есть никогда я не перестану есть сладкое. Мы дождемся реформ в стране, когда рак на горе свистнет. Более такой близкий нашему сердцу пример, да? Мы дождемся реформ в стране, когда рак на горе свистнет. То есть, наверное, никогда. У этой идиомы тоже есть сестра. Это фразеологизм или идиома, да, я использую эти понятия как синонимы, ну, как взаимозаменяемые. После дождичка в четверг. После дождичка в четверг. Это то же самое. Это означает когда-нибудь, когда-нибудь потом, никогда, маньяна, да. Но после дождичка в четверг имеет какой-то шанс. То есть есть шанс. А рак на горе никогда не свистнет. То есть нет шанса. А после дождичка в четверг есть какая-то вероятность. Например, хулиган из моего класса сказал, что отдаст мои деньги после дождичка в четверг. Хулиган из моего класса сказал, что отдаст мои деньги после дождичка в четверг. То есть он отдаст их, 99%, что нет. Да, поэтому после дождичка в четверг. Второй пример. Видимо, нам повысят зарплату только после дождичка в четверг. Видимо, нам повысят зарплату только после дождичка в четверг. Вот так вот, да. То есть после дождичка в четверг, дождичек — это дождь, да, маленький, мелкий дождь. Это означает, скорее всего, никогда. Третья идиома — делать из мухи слона. Делать из мухи слона. Это означает преувеличивать что-то. Делать из маленькой проблемы большую проблему.
Например, если она не отвечает на твои сообщения целых 5 минут, то это не значит, что она тебя игнорирует. Не делай из мухи слона. Не делай из мухи слона. Если она не отвечает на твои сообщения целых 5 минут, то это не значит, что она тебя игнорирует. Не делай из мухи слона. Да, императив. Не делай из мухи слона. Не надо. Он купил все лекарства в городе, хотя у него обычная простуда. Он всегда делает из мухи слона. Он купил все лекарства в городе, хотя у него обычная простуда. Он всегда делает из мухи слона. Не делай из мухи слона. Не надо, не делай этого. Конечно, идиомы, слова и выражения очень трудно запоминать без контекста. Поэтому, друзья, я вам предлагаю стать участником нашей membership программы. Там есть транскрипции, тексты к подкастам, к моим видео. Есть специальная табличка, которая поможет запомнить вам и понять эти идиомы. И также там есть куча контекста и куча разных упражнений для практики русского. Присоединяйтесь прямо сейчас по ссылке. Номер 4. Гол как сокол. Гол как сокол. И сокол — это не птица-сокол. Хотя даже в России очень многие думают так. Сокол — это таран. Такая штука, которой раньше штурмовали замок, ломали ворота замка, да, или крепости. Вот с помощью такого бревна. И вот это бревно, оно не имеет веток, коры, листьев, оно голое. Да, голое бревно, которым ты ломаешь стену или ломаешь дверь. Да, оно называлось сокол. И отсюда выражение «гол как сокол», а остер как топор. То есть ты гол как сокол, ты бедный, но остер как топор, да, остер как топор означает умный. У тебя острый ум. Да, можно быть тупым, а можно иметь острый ум. Вот. Острый ум означает быть умным. Вот. Поэтому гол как сокол означает бедный, нет денег. Но остер как топор, это продолжение, означает умный. Но обычно мы используем только первую часть. Я гол как сокол. Ребят, извините. Я гол как сокол. Прости, я не смогу с вами слетать в отпуск в Барселону. Я сейчас гол как сокол. Прости, я не смогу с вами слетать в отпуск в Барселону. Я сейчас гол как сокол. Эдгар Аллан По был гол как сокол, а остер как топор. Большую часть жизни он прожил в бедности. Но какие же он писал произведения? Эдгар Аллан По был гол как сокол, а остер как топор. Большую часть жизни он провел в бедности. Но какие же он писал произведения? У этой идиомы есть антоним. Антоним. Денег куры не клюют. Денег куры не клюют. Это означает, что у тебя много денег. Ну, или у кого-то много денег.
Столько денег, что их даже куры не клюют, потому что их слишком много. Да? Слишком много. У Билла Гейтса денег куры не клюют. Он может легко инвестировать в наш стартап. У Билла Гейтса денег куры не клюют. И он легко может инвестировать в наш стартап по производству микрочипов, конечно. Мой папа выиграл в лотерею, и теперь у него денег куры не клюют. Мой папа выиграл в лотерею, и теперь у него денег куры не клюют. У папы много или мало денег? Много, конечно, много. Пятая идиома или пятый фразеологизм – заговаривать зубы. По сути, это некая манипуляция. Заговаривать зубы означает отвлекать разговором. Отвлекать разговором от чего-то. Например, ты отвлекаешь человека разговором, чтобы украсть его деньги, его кошелек. Или ты хочешь сменить какую-то проблемную, острую тему, и ты начинаешь заговаривать зубы человеку. Или ты хочешь обмануть человека. Или ты хочешь продать что-то человеку, и ты заговариваешь ему зубы. То есть это некая манипулятивная техника. Например, рекламный агент так заговорил мне зубы, что я купил этот чертов пылесос, который мне не нужен. Рекламный агент так заговорил мне зубы, что я купил этот чертов пылесос, который мне не нужен. Она так заговорила зубы полицейскому, что он отпустил ее, даже не выписав штраф. Она так заговорила зубы полицейскому, что он отпустил ее, даже не выписав штраф. Шестой фразеологизм. Как об стенку горох. Или как об стенку горох кидать. Это означает бесполезно, без толку, впустую. Дело в том, что горох раньше собирали в мешки и кидали прямо в стену, кидали его в стену, чтобы очистить горох. И со стеной ничего не происходило. Это не вредило стене. Стена просто стояла, в нее кидали горох или мешки с горохом, чтобы очистить горох. И, стена не разрушалась, ничего не происходило со стеной. То есть горох или кидание гороха никак не влияло на стену. И здесь аналогия с человеком, что иногда ты пытаешься что-то объяснить человеку, что-то рассказать человеку, но человек тебя не слушает, игнорирует, ему все равно. И тебе бесполезно объяснять что-то человеку. Тебе бесполезно говорить что-то человеку. Тебе, просто не имеет смысла доказывать что-то этому человеку. Например, я пыталась объяснить ему, что купаться пьяному в озере зимой – это плохая идея. Но как об стенку горох. Я пыталась объяснить ему, что купаться пьяному в озере зимой – это плохая идея. Но как об стенку горох. Я 1000 раз просил ее не отправлять мне голосовые сообщения. Но как об стенку горох.
Я 1000 раз просил ее не отправлять мне голосовые сообщения, но как об стенку горох. Это бесполезно, она все равно их отправляет. 7-й фразеологизм звучит очень по-русски. Медвежья услуга. Медвежья услуга. То есть услуга от медведя. Это та услуга или та помощь, которая не помогает, а вредит. То есть эта идиома используется тогда, когда кто-то пытался помочь, но сделал только хуже. Кто-то пытался помочь, но сделал хуже. Например, Петя оказал мне медвежью услугу. Он хотел починить мой компьютер, но в итоге сломал его. Петя оказал мне медвежью услугу. Он хотел починить мой компьютер, но в итоге сломал его. Это медвежья услуга. Второй пример. Мы хотим защитить детей от плохого опыта, но тем самым оказываем им, детям, медвежью услугу. Да, мы хотим защитить детей от плохого опыта, но тем самым оказываем им медвежью услугу. Вы согласны с этим или нет? Напишите в комментариях. 8-й фразеологизм «овчинка выделки не стоит». Овчинка выделки не стоит. Это означает результат не стоит усилий. Результат не стоит усилий. Или еще идиома «игра не стоит свеч». Игра не стоит свеч. Да? Овчинка — это кожа овцы. И прежде чем сделать что-то из кожи овцы, кожу нужно как-то обработать. Да? Есть специальный процесс. Это называется выделка. Да? Выделка кожи. Так вот, кожа овцы не стоит выделки. То есть она плохая, да, кожа, шкура, да, мы говорим, шкура овцы плохая, не нужно тратить времени на нее, у тебя не получится сделать хороший продукт, хорошую одежду из этой овечьей шкуры, из этой овчины, вот. Поэтому игра не стоит свеч, не нужно на это тратить время. Не нужно время на это тратить, овчинка выделки не стоит. Они целый день пытались починить старый телевизор, но в итоге поняли, что овчинка выделки не стоит. Они целый день пытались починить старый телевизор, но в итоге поняли, что овчинка выделки не стоит. Саша думал поработать курьером, но увидел, что курьерам платят 1000 рублей в день. И понял, что овчинка выделки не стоит. Саша думал поработать курьером, но увидел, что курьерам платят 1000 рублей в день. И понял, что овчинка выделки не стоит. 9. Это водить за нос. Водить за нос. Да? Куда ты ведешь меня за нос? Это означает обманывать кого-то долгое время. Да? Тут эффект времени. Долгое время обманывать кого-то. Или давать обещания, которые не будут выполнены. Или специально вводить в заблуждение кого-то. Давайте посмотрим на примеры. Менеджер по продажам обещал большие скидки, но в итоге
цены остались прежними. Он просто вводил за нос клиентов. Вот так вот. Менеджер по продажам обещал большие скидки, но в итоге цены остались прежними. Он просто вводил клиентов за нос. Он просто вводил клиентов за нос. Он обманывал их, он вводил клиентов в заблуждение. Он дезинформировал клиентов. Перед выборами политики всегда вводят нас за нос. Да, перед выборами политики всегда вводят электорат за нос. Перед выборами политики всегда вводят электорат за нос. То есть политики дают много ложных обещаний. Политики обещают много, а потом ничего. Ну или чуть-чуть. Да, обычно происходит так. Надеюсь, что в вашей стране это происходит по-другому. 10-я идиома: у черта на куличках. У черта на куличках. Иногда можно услышать у черта на куличиках, но изначально у черта на куличках. Да? Если вы не знали, как сказать in the middle of nowhere по-русски, то это то, что нужно. Где я нахожусь? Что это за место? Здесь нет ничего. Вообще, просто где я нахожусь? Где-то у черта на куличках. Что такое кулички? Кулички — это какие-то далекие места. Это какие-то болотистые, дикие места в лесу, где нет животных, где нет людей. Да, такие мифологические места. И люди раньше считали, что там живут злые духи. Да, злые духи. И поэтому никто не ходит в эти места и никто не живет там. Иногда мы еще говорим «у черта на рогах». Ой, меня отправили в командировку в маленький-маленький город далеко в Сибири, где-то у черта на куличках или где-то у черта на рогах. Да, у черта на куличках, у черта на рогах. Например, я зарезервировал домик в Неаполе на Airbnb, но не посмотрел на карту. Оказалось, что он у черта на куличках. И последний, 11-й фразеологизм. Вот где собака зарыта. Вот где собака-то зарыта. Немножко странно звучит. Это означает «вот в чем дело». Когда ты понял вдруг что-то, когда тебя осенило, то ты можешь сказать: так вот где собака зарыта. Да? Эркюль Пуаро мог сказать: я понял, вот где собака зарыта, вот кто убийца. Да? Или Шерлок Холмс тоже мог сказать так: Ватсон, так вот где собака зарыта. Мы используем это выражение, когда нам стало что-то понятно. Есть несколько версий, почему мы так говорим, почему именно собака зарыта, да, почему такое странное выражение. И есть версия, что раньше люди, которые охотились за сокровищами, за драгоценностями, боялись злых духов каких-то. И они поэтому говорили, что мы ищем собаку, где-то здесь зарыта собака. Вот такое объяснение, да. Чтобы не говорить про золото, про драгоценности, они говорили про собаку. Ну, возможно. Не знаю, но мы используем
Довольно часто это выражение. Так вот, где собака зарыта. Например, я всегда боялся клоунов. Вчера мама рассказала мне, что в детстве я слишком часто читал «Оно» Стивена Кинга. Вот где собака зарыта. Да? Вот в чем ответ. Вот в чем ответ. Из холодильника все время пропадало мясо. Как это возможно? Кот научился открывать холодильник. Вот где собака зарыта. Из холодильника все время пропадало мясо. Как это возможно? Кот научился открывать... Кот научился открывать холодильник. Вот где собака зарыта. То есть вот в чем суть. Вот почему так. Да? Вот где собака зарыта. Что ж, друзья, на этом у меня все. Если вы хотите таблицу, где будут все эти идиомы, перевод и объяснения в таком удобном формате, то ссылка будет внизу. Также ссылка будет и на транскрипции для моих видео, для моих подкастов. Жду вас. Присоединяйтесь к membership программе. И до встречи в следующем видео. Пока!